Тимофей, ну расскажите о вашем ожидании от этой вечеринки. Ожидания такие. Будет весело, потом будет грустно, потом будет снова весело, и в итоге всем понравится. Короче, тут происходит курс молодого, мать его, байкпакера. Я эту штуку придумал давно на свою голову. Только я смотрю, что молодых байкпакеров тут ни хера нет. Я молодой. Нет, это курс, У вас же еще две Лены. это курс престарелых. Молодые Обманули, байпачики. Лен обманули. Они, видно, Тимофею сделали что-то очень плохое, он им вручил велоштаны вместо пенниерсов. А вот это вот единственное свидетельство этой поездки. Я не брал сегодня ни одной камеры. Как Я так? сегодня выходной, поэтому у нас вот Александр, летописец отчуждения. Ждем его репортажа, Обязательно. если мы, конечно, выживем. Первый раз человек едет. Он в Гризли даже не ездил еще, прикинь. И собрался ехать. Нормально. Не, ну я смотрю, человек четко Так все он же купил все, блин. Встреча как называется? Курс молодого байпакера. Да, ну Из это да. курса молодого байпакера только я здесь. Вы видите, вся вечеринка ради меня. Так, расскажи, что у тебя за сетап байпакера? Решил вот попробую сейчас от сережки. Ездил сюда с рюкзаками. Неудобно. Решил сделать велотележку. Вот сейчас проходит тестирование. Мощно, Ну, молодежно. Здесь нужно еще сделать еще дополнительный третий сегмент поворота. Усилить еще вот эту трубу нужно будет. Это доделаю. Колесико начал накачивать, оно уже старое. Оно какое-то кривое пошло, да. Не кривое, у него борт вылез. Лопнуло. Вместо деревяшки потом алюминий. Да, старый детский велосипед. С него сделана тележка. За один день, за вчера. Кстати, сейчас просто выйдут Лены, и вы Станет увидите. весело сразу. Лены там Вы- загрузились, как Помолчи, я хотел это снять на контент. Там такая тележка с соками, с водами, с лимонадами. Я не знаю, куда это пихать. Нет, она я даже думаю, запихает она, но ехать она будет очень трудно. А я за ней. Ну вот вы кооперируйтесь вместе, будете друг друга подбадривать. Итак, это видео про байпакинг. И вот, девочки, за что такие бабки? Скажите, девчата, это вот надо вот помаленьку брать с собой. Вот самое... Это еще не все, там Лена еще не. Ну я не сомневался. купила. Она еще не Признайся купил. честно, вы бабкиными резинками просто к велику сзади зацепитесь и потянете это все. Прям с тележкой. Шанечек, записывай анонс, типа, как впихнуть невпихуемое сейчас будет шоу. Да ладно, я в такую тетрис в машине играю, я впихиваю все, у меня закрывается задний багажник, я с салона под крышу так запихиваю. Психанула. Когда женщина увидела что-то по акции, Вот настоящая туристическая посуда. Причем это не титановые какие-то кружки, блин. Это не пластик, это звенит. Что? Совсем лузер. Мне сейчас накрутят кейджерсты, да? Как они Что там? это такое? Кейджер, что-то такое. Мне реально стыдно. Я еду, мне стыдно. Зачем это сейчас покупать, если там будет еще магазин по пути? Я уже говорил. Но они... Красивый бокал. Не, бокалы ладно, но вот это все соки можно было взять и позже. Лена не одиноки в байпакинге. Да. Соевый соус. Ну, кружки это вещь нужная. Но остальное, как бы, можно было... А где вы взяли темный Эль? Где? Холодильники. Это кружка. А как же выпускники? А как же нельзя сегодня? А что написано? Юра сейчас просто лопнет от зайца. Он сейчас везде... там вместе с нами уже гребет. А что ты повесишь? Где сумочки-то есть? Сумки есть? Ну, У у нас Никиты. есть Во-первых, туда по полторашке можно. воды много. Мы же взяли литр джина, поэтому мы должны его разбавлять, соответственно. Для этого с мероприятием все эти. Юрий, какие у тебя ожидания реально от этой тематики? От этого первого выезда? Ну, я думаю, что сейчас по дороге сломается прицеп, сломается Лена и еще кто-нибудь.
Мы не доедем до Юдина, поставим палатки За Суворовским. там, докуда доедем, и, собственно, заночуем. Ну, а если серьезно, недалеко я специально разрабатывал маршрут, чтобы недалеко ехать было. Мы сейчас классно на Чили, неспешно доедем до Озерца, поставим лагерь, пойдем купаться, потом нажарим шашлыка, наварим супа и будем балдеть. Вечером у нас будет укулеле, костер. Ну и выглядит, короче, пока что выглядит все очень хорошо и многообещающе. Отправляемся! Байпакинг это не ночные покатушки налегке, да, Юра? Да. Работаем. Байкпакер должен страдать. Все выводы, которые я делаю из твоих походов, это рано или поздно придется идти пешком. Мы только что заехали на частную территорию. Дядька с вилами, я лопай там Думаешь, нацепил. его можно вернуть еще, да? Да-да. А коробку я выбросил или нет, блядь, я думаю. Сколько здесь набора высоты будет? Немного. Сейчас у нас будет вниз, потом вверх, потом плата, потом вверх, потом плата, Лёха, вверх. Туда все вверх. 34 градуса показывает велокомпьютер, но она, скорее всего, нагрет. Градусов 28-27, наверное, точно есть. Я не вижу ваших рук. Сейчас будет конкурс мокрых маек. Но они будут мокрые от пота. Ребята, это велотуризм, это нормально. Вот такой велоанонизм, блин. Теперь ты понимаешь, почему тележка это не всегда хорошо. Подожди, а вы ездили, были? Нет, блоков не было. Да, это вот буквально на днях поставили, потому что мы были, мы ездили. Через некоторое время еще Туда теперь мы не поедем, уже закрыли плитами. Да. Она и была частной. говорит, от этого начинается, когда говорит, потому что мы говорим, что никаких табличек. Табличку пустая, кто против частной территории? Табличку пустая. И вообще, земля принадлежит народу. У Юры мой велосипед конченый, камера у меня дерьмо. Что там еще херово, Юр? Все, говно, кроме мочи. Юра, ты в ответе, за кого приручил, поэтому Я, сука, ненавижу этих гандонов. согласен. Не тех, которых я приручил, а те, которые плиту наложили. Такого не было в прошлый раз, да? Все, теперь этот объезд из Суворовского через это озерцо, оказывается, частная территория. И такой россиянин с таким акцентом сказал: эй, сюда, брат, не заезжай, здесь частная территория. Абу бандиты. Абу бандиты, да. Вот так вот. Теперь все перекопано. Там перекопано, здесь перекопано. Ю-ху! Лена, аккуратней, бокалы хрустальные не побей. Веди мягенько. За здоровье блогеров. Ровно, старайся. Супер. Ну ничего, страдать тоже надо. Я отдохнул, пофоткался. Да, мы так Все оправдываются. Пусть человек подышит. Я говорю, на курсе молодого байпакера нужно ведущего молодого байпакера запускать. А потом вот этих всех коней, которые едут в горку, блядь. Все вроде медленно едем. Юр, я придумал обложку для видео. Я твое лицо вырежу и майора Пейна поставлю туда. А вы успеваете по сторонам смотреть? Красиво? Конечно. Там коровки были внизу. Коровки были, много цветочков. Я видел на дороге результат коров. Лен, давай я заберу твою пенку. Тебе тяжело явно. Здесь ехал, здесь было не так прикольно.
Жарко, блядь. На гравийнике как хорошо. На пустом, да? А где ты Кейджи скоммуниздила? А это ж мне мальчик какой-то прикрутил. Какой-то, заебись. Это мне этот мальчик прикрутил, это мне... Эту машину мне муж купил. Когда вы, Лен, поменяетесь? Я бы поменялась, честно. Ну, просто Лена на этом вертанется. Что вертанется? А тут велик очень сильно ведет. Он, не распределено равномерно. И, возможно, я на нем тоже прилягу где-нибудь. Прям вот я прям думаю, что этим все закончится. Смотрю, ты что-то не в духе, тяжело ехать, что ли? Почему? Я Да иди, сейчас тебя покусают. Вообще она должна кусать тебя, на самом деле. Меня? Да. За что? За то, что она вообще на 2х все тащит. Я везу 4 бутылки. Я везу себя и свою хорошую компанию. Знаете, ты используешь эту катку как тренинг по стрессоустойчивости, да, чтобы тебе каждый сказал, Да как мне можно каждую быть минуту такой стыдно. бессердечной. Ну а вообще, как оно? Ощущение? Отлично. Ну, если так вот, не на камеру, как будто. Полный жопа. Так как сказать, ну заносит немного, да. Особенность русского менталитета, когда человек едет, у него сзади вот эта штука вот так вот, такой заносит немного. Ну не скидывай же. Слушай, человек мучился, сколько дел. Разве он скажет, что это говно? Нет. Он реально как в том меме, да. Ну первого я так вырубил, второго уже по приколу вырубил. Этиленом. Одна другую нагрузила. Та вот полными сумкой, что нам едет. А то на чили, на расслабоне. Воду. Вот это то, что нужно. Внимание, идет закупка. Ледышечка. Юрий, покажи боекомплект. Ремба. Это на всех. Так, 245. Спасибо. 20. Что, в смысле? Ты сказал, пить будешь? Я же сказал возле церкви. Да что ж вы за люди? С самого начала тебе надо было это сказать. А, пойдем ты в тень тогда. Я Ваше боюсь, здоровье. что я тебя не увезу. Вот, и короче я теперь еду, только горка. У меня передача полегче. Только нормально. Передача потяжелее. И мы Калитвинские пески проехали, у него тросы потянулись, которые после ТО, а я за это забил. Я тормоза сегодня где-то на светофоре подкручивал, чтобы они появились. Да, Юра, Мерида соответствует этой лепешке, блядь, качеству? Я думала, я вас уже у пруда искать буду. А вы сильно ленивые сюда. Ты что, опять открывать собрался? Нет. Ну, девушка ж приехала, надо ж подождать ее. Она ж тоже закупаться будет. Начался самый трудный кусок, подъем на лес этот хвойный. Зато красотень. Нахрена мы сюда приперлись? Вы сами этого желали.
Мы даже паспортов вас не забирали. И в заложники никого не брали. Признайте, что вы сами извращенцы. Как Леша говорит, будет тяжело, но вам понравится. А какой кайф там здесь в палатках. Но все равно же нравится. Посмотрите назад. И выдохните. Усталость пройдет, а воспоминания останутся. А чё вы тут? Тут еще это не то место. Место которых там вот в елочках нормальное. А здесь, да, купаться только с той стороны. Здесь Потому что берег. там барды стоят. Какие барды? Там 50 человек. Барды? У них там и душевые, и... Я понял, мы тоже с ночевками. Ты живой? Я здесь остаюсь. Не, здесь полянки тут есть, вот тут можно стать. Тим пошел вниз смотреть что-то. Лучше занятия фировать, а то застанут топить. Сломаешь. Нет, не сломаешь. Кажется, люди, взявшие гамаки, Выиграли в этот раз. с гамаками здесь попроще как-то. А можно вот здесь? Да подвигай, конечно. Буцни ее, пусть летит он. Вот, бляха-муха. Майор Пейн. Возможно, он так проявляет дружеские чувства. Ой, а что у тебя с лицом, братан? Да, Дим, Ты маскироваться уже Дим, ты как начал, это, как будто идешь знаешь, на бардов. Шварценеггер такой-то. Как будто на бардов охотиться идешь. Пакету вытащу, сейчас поправлял. А, Дима, ты поправлял цепь, а потом чесал лицо. Или зубами поправлял цепь. Не буду на камеру говорить. Капец, этот кусочек меня просто чуть не убил, блин, вдоль Какой? поля. Капец, там раскаленная земля, блин. Да, я Ты не ж- чувствую. Да, я тоже. Лена, я бы на твоем месте сидел просто молча. Я не умею. У тебя самый легкий велосипед, на котором вообще ничего не висит. Висит 4 бутылки. Не орешь! Есть варик, что можно заехать длинным путем, а выезжать уже выходя пешком наверх. Я так всегда делал. У вас 15 человек. 13. Уже 15. 13. Дима ж А, да. У вас у каждого двухместная палатка. Нет. Одноместная. Нет, не у каждого. Все, мир рухнул. Вот Тимофей правильно ищет. Вот туда. Место под гамак выбираю, прости. Так, ну нашли место для палаток и для гамаков. Тимофей будет располагаться между этими соснами. От него слева в ногах или в голове буду я подхрапывать. Я с берушами, не страшно. А я с наушниками, мне тоже пофиг, что я храплю. Здесь в шоколате будет, да, заниматься. Тут становишься. Вот эти хорошие места, вот хорошее место. За квадрат? В Ростове 115 за квадрат. Уже видно по 25 берем. Это, сейчас я копаю кругом. Это частная территория, сюда не заезжать. Хорошее место. Так, ну я сейчас буду пробовать свою новую палаточку. 1,3 килограмма весом. Давай, иди сюда. Конечно, без проблем. Я сам первый раз собираю. Я! 500 рублей! Подходи! Открывай. Сука, Орлов продуманный, у него еще кайфовее. Ну тут место лучше.
Тимофей, журнал «Ростовский байпакинг». Расскажите, как ваши ощущения в гамаке? Я считаю, что заказанный для этого гамака тент за 3500 абсолютно не зря заказан и очень хорошо, что едет. Вам хорошо? Да, я думаю, что палатку можно не брать. А спать так ты собираешься только на спине? Да. А если ты любишь вертеться? Есть вот такие, короче, берешь ногами и делаешь вот такие раскоряки. Ну, ты же просыпаешься постоянно из-за этого. Не, все, и ништяк. Слушай, я в палатке просыпаюсь еще чаще, потому что я затекаю. Очень неплохо получается. Давайте. Давай, тебя Мне прям вот очень дебютом. Боевое крещение, да. Что мы готовим? Расскажите, пожалуйста. Супчик из курицы. Ну, типа как шулюм из курицы. Герой сегодняшнего вечера, Дмитрий. Он приготовил шулюм из курицы. Ваше мнение? Очень вкусно. Это все, что можете сказать о этом божественном... А я не могу говорить, я ем. Обалденно. Вообще, оргазм. Это нереально. Нет, классно. А там их две ж. Вот подожди, их две, я не пойму, блин. Слушай, как договориться, если я вдруг с женой поругаюсь? Ну мало ли что. Я куплю продукты там и пиво куплю. Есть варианты заселиться? Я даже если не поругаюсь, я с вами. Блин, как вкусно, Дима, где ты? Блин, ты бог. Может, выпьем за организатора этой первой За вечеринки? организатора, за Давай участника. следующий. Челюсть не хрустнула. Почему? Уже выпили? Да нет, ну давай. Ну, если бы не он, наверное, бы здесь не собрались с третьего раза. Да. Господа, Ну, давайте выпьем за это успешное тактическое решение о переносе данного мероприятия. Потому что в прошлый раз я Что-то мне подсказывает, что я бы не такие довольные лица бы видел под дождем. В прошлый раз Ой, я не почти такие. В прошлый раз утренних отчетов я почему-то не увидел от людей, которые поехали. Мы смелые, мы поедем. Ну, идея была, что если вдруг будут новички, то показывать им дождь в первом этом, это перебор. Это навсегда, ну, короче, Самое смешное, что с нами-то поедет по итогу новичку-то и нет. Лен, расскажи, за что такие бабки? Что это за шаурма? Сырный лаваш. Не, Ростов я очень люблю. Сосисочка на костерочке. Помидорчик, огурчик, тартар, сырочек, кетчуп. И у меня уже слюночки текут. Картошечка. Себе и Лене, да? Бля, а может за мной поухаживать? Это только льно. На! Скажи, что в лицо не кинул это с кетчупом. И помидор такой падает. Спасибо, Леночка. Да не за что. Это что такое? За произведение искусства. Пробуй. Видео потом посмотрим, полный рецепт сказала. Ты раскрыла секрет соуса? Конечно. мистера Крабса.
Так вот, ребятки, большое спасибо. Я очень сильно рад, что вы откликнулись, приехали, не испугались. И вот за вас, потому что без тех, кто приезжает, комьюнити никого не будет. Тобе вел. И за человека с тележкой отдельно. Да. За супчик, да. Супчик зачет, да. Если бы не супчик, мы давно уже все тут валялись бы на земле. С горьким листом в обнимку. Доверие люди глядят на наличие перьев. Мы не ангелы, парень. Мы не ангелы, парень. Доброе утро. Что есть? Хорошо, блин. Надо весь мусор забрать. Утренний позитив. Присутствует почти. Поэтому много лет будешь выглядеть молодо. Юр, так можешь только приехать, сейчас целый вечер впереди. Самые стойкие. Все остальные уехали. И самое главное, организатор прикрывает всех. Он никогда не бросит подопечных. Да. Если когда-нибудь вас будут звать в байкпакинг, знаете, он выглядит вот так. Ну, нормально, поехали. Всем спасибо. Это была добрая охота. Это был первый выезд. Она была местами настолько добрая, что ж нехорошо. Что настолько охота. Это был Да, это было хорошо. Мы в итоге доехали, домчали, мы красавчики. Да, главное, что Вы без красавчики. супер эксцесса все молодцы, все замечательно. Повторим? Непременно. Но только в тот момент, когда мне этого действительно захочется, а не потому что я обещал. Потому что ехать, блин, на байкпакинг без особого желания такое себе. Подписывайтесь на канал Юрия. Аленом. И канал Леном. А на их канал лучше не подписываться. Подписывайся, подписывайся. Везде будут ссылочки. Потому Диана. Все, всем спасибо. Да, Как надо делать? Бам!